Добрый день, уважаемый жюри, уважаемые кукольницы-мастерицы, люди, увлеченные в это очень интересное и увлекательное дело. Меня зовут Батарова Татьяна Далаевна, мне 58 лет, уже 3 года я нахожусь на пенсии. Этим занятием я мечтала заняться всегда, с самого, так сказать, самой молодости. И всегда, как пока работаешь, не бывает времени, не бывает условий. Но я вот все равно помаленьку всегда собирала материал. Когда ездила в разные страны, я смотрела только вот фурнитуру для кукол. Начала я буквально, когда ушла на пенсию, с очень простых, так сказать, кукол, потому что я методику не знала. Оказалось, что куклы делать не так-то просто. Там надо знать очень много, учитывать очень много нюансов, очень много тонкостей. Но, тем не менее, я занялась. Это оказалось таким увлекательным, замечательным занятием. Особенно долгие зимние вечера. И в общем-то, я думаю, что кое-что получается. Я в ряды высоких мастеров не претендую. Куклы делаю чисто для себя. Иногда я их дарю. Ну, поэтому вот этот творческий процесс, он приносит мне прежде всего радость, душевную, духовную радость. Но я начну, наверное, с своей самой первой куколки. Вот эту куколку я сделала самой первой. Была моя куколка, она маленькая, 25 сантиметров рост у нее, в кожаных сапожках. На ручках пальчики, каждый пальчик гнется. Пальчики на каркасе, она может сжать кулачок, может разжать. И также ноги тоже гнутся. Здесь, значит, применены для волос трессы. Это не китайские такие трессы, это просто парики. Я взяла парики карнавальные, и вот из них делаю. Но тут, видите, я немного как бы не учла, а тут косы получились у меня очень толстые. Здесь применена техника лепка из полимерной глины и перетяжка лица трикотажем. Но здесь вот применены кусочки норки. Вот такая моя самая первая куколка была. Но, может быть, она не такая симпатичная, но она моя самая первая работа. После этого я начала увлекаться все больше и больше, и вот у меня возникла следующая кукла. Вот у нее лицо из полимерной глины. Звать эту куколку Дарима. Руки тоже у нее все гнутся. Она может поднять, может руку опустить. Ручки у нее из полимерной глины вылеплены. Так. Ножки тоже они на каркасе, на проволочном каркасе могут гнуться. Может она садиться, может она стоять. Ну и здесь уже применены трессы. Вот такая куколка у меня есть. После этого, значит, у меня появилась еще вот такая куколка. Куколка забавная, юная, с такими пухленькими щечками. Ну, наверное, ее можно назвать кукла юность. У нее такое непосредственное личико. Тоже руки вылеплены из полимерной глины, лицо тоже из полимерной глины. Вот на ногах сапожки тоже, ножки и руки на проволочном каркасе. И она может, в общем-то, тоже делать разные движения. На ногах вот такие сапожки. Следующая моя кукла, вот в интернете посмотрела очень много вот куклы большеголовки в технике лол. Вот я посмотрела и решила вот эту куклу лол одеть в такой вот национальный наш наряд. На ножках у нее гутулы, она стоит самостоятельно. Видите, да? Волосы из трессов. Ну и такая очень у нее интересная шапочка. Вот. Очень интересная шапочка. Это игровая кукла, ей можно играть спокойно.
с ней ничего не сделается, ничего не сломается, не разлезется. Она достаточно крепкая кукла, очень крепкая куколка. Так, следующая кукла. Вот в прошлом году я сделала вот такую куклу. Кукла называется Владыка Байкал. Посмотрите. Вот на такой стойке Владыка Байкал. Очень мужественный такой старец. Красивой такой шапки. Видите, да? В дыгыле национальном. С посохом. Шапка украшена стразами. Посох тоже украшен стразами. Ну, вот такая кукла. Ну, она выполнена в технике папье-маше. Борода сделана из козлика. Это самая настоящая шерсть ангорской козы. Я просто вот тоже, когда приду, я вот такие длинные вот эти оставляю, потом стираю, и вот получилась такая великолепная борода. Вот такая кукла. Я назвала ее Седой Байкал, или Владыка Байкал. Так, следующая кукла называется Успех. Она, кстати, тоже одна из моих ранних кукол. Она в очень простой технике. Лицо из полимерной глины. Кукла, ну, называется Успех. Это, наверное, какая-то певица, которая выиграла, может быть, какой-то конкурс. И вот ей вручили цветы. Аншлаг. Так, еще из... Хотела вот, ну, сейчас недавно начала вот цикл кукол национальных одежд. Это кукла в национальной одежде, стилизованной тункинских бурятов. Здесь волосы тресы тоже, у нее длинная коса. Тоже руки, ноги все гнутся. Здесь кожаные сапоги у нее. Вот она может тоже делать разные позиции руками. Вот такая куколка. Но все равно, как бы, ну, с лицом, видите, я не скульптор, поэтому с лицом немного, ну, тяжело, вот, не очень у меня получается. Поэтому вот такая куколка недавно была сделана мной. Так, еще из недавних моих работ, вот, кукла джидинских буряток. Ой, не джидин, кяхтинских бурятов. Посмотрите, какая... Я это посмотрела с открытки. Очень интересно. Даже как-то близко... Одежда, шапка близка к монгольской тематике. Вот. И вот такой вот хубаси. Дыгыл. Здесь украшения разные. Шапка норка. Вот такая куколка. Лицо это полимерная глина, обтянутая трикотажем. Тоже руки, ноги все гнутся на проволочном каркасе. Следующая моя куколка. Вот такая куколка. Это костюм джидинских буряток. Нарядный костюм джидинских буряток. Тут руки тоже из полимерной глины слеплены. Лицо тоже из полимерной глины. Вот на ногах кожаные сапоги. Вот такая техника. Вот тоже каркасная техника. Руки, ноги все гнутся. Она может садиться. Вот такая кукла. Вот это вот верхнюю хубаси можно снять. Она будет в таком дыгыле голубого цвета. Вот такая куколка. Ну, здесь украшения у нее такие. Ну, в общем, такая кукла у меня получилась. Так. Еще одна из кукол. Вот такая куколка. Это девушка. Костюм замужней девушки Хори Бурят. Хори Бурят. Вот такой костюм. Вот у нее шапка такая вот. Традиционная бурятская шапка. Длинные волосы. Вот руки из полимерной глины. Лицо тоже с полимерной глины. Вот на таких сапожках. Куколки, они все пропорции так более-менее стараются соблюдать. Поэтому, видите, они это не очень устойчивы. Приходится их ставить на такие специальные стоечки. Ну вот, пожалуй,
не все из моих работ, но прошу меня не судить строго, потому что это мое увлечение, это мое хобби. Спасибо большое за внимание. Всего доброго.